Всем привет! Имеем дело с камином. Изначально корпус был собран, бригадой, которая все это дело устанавливала, проверяла, все работает, все хорошо. Но сами панели собраны на каркасе классическом для гипсокартона. И, естественно, оно все само себя держит, но позже у заказчика встал вопрос, что надо облицовывать крупноформатными плитами, они будут весить много. И есть беспокойство, что каркас, с учетом того, что у него нету четвертой точки опоры, может не выдержать, просесть. Есть еще проблема того, что весь каркас здесь собран на деревянных лагах. Есть такая особенность у дома, что плита-то как раз жесткая, плитный фундамент, но при этом лаги сделаны не очень правильно, из-за этого весь пол очень гуляет. То есть, в принципе, есть подвижность. У стен тоже есть подвижность, потому что каркасник, этими листами мы прикрыли для того, чтобы осуществлять дальнейшие работы. Зацепляться за потолок и потолочные балки тоже нецелесообразно, потому что тоже дерево. Естественно, под весом со временем это все может просесть. Изначальная идея была, что, ну вот как здесь начали уже это делать до нас, вот так вот обшить его, отдекорировать профилем, поверх профиля огнеупорным гипсокартоном и чем-то декорировать, но не было понимания чем. Потом пришло понимание, что это будет плитка, ну или керамогранит, то есть, соответственно, что-то тяжелое. Тогда, естественно, я предложил использовать ГВЛ. В первую очередь, а не гипсокартон, просто для жесткости и для удобства. Дальше, поскольку пошел крупноформат, и уже все стало очень критично с точки зрения несущей способности каркаса, чтобы удержать всю эту декоративную обвеску, здесь должна быть еще полка висящая, естественно, без всяких ножек. Из обычного профиля собрать достаточную жесткость практически невозможно. Поэтому было принято решение, чтобы исключить какие-то усадки, просадки и со временем какие-то изменения, сварить стальной каркас. Декоративная часть, она вся идет до потолка. Ровный такой колонной, вот только с нишей под сам камин. Надо сварить каркас, ну как ферму такую вокруг камина, которая будет иметь точки опоры непосредственно бетон. То есть мы вскроем полы, обопремся на непосредственно плиту, чтобы была жесткость, и должны сварить вокруг камина такой как бы внешний скелет. Профиль мы взяли 30 на 60 2-миллиметровой толщины. Вот у нас он здесь уже готовится. То есть он будет по размеру такой же, как стандартный профиль для гипсокартона. Потом мы этот стальной профиль, где нужно, добавим поперечный из обычного профиля для удобства монтажа, обошьем все это 2 слоями ГВЛ. Расширение в любом случае должно быть стальное с каркасом еще с дополнительной опорой, чтобы оно с одной стороны было все крепко, жестко и не разошлось нигде по швам. И чтобы можно было нагрузить чем-то, в то же время, чтобы здесь не было никаких ножек, никаких там распорок, уголков. То есть это должно быть все достаточно капитально, но в то же время достаточно компактно. На данном этапе сделали первое необходимое действие, вскрыли пол и получили доступ к бетону. Пол здесь представляет собой 2 слоя ГВЛ, склеенные между собой. Дальше идет доска обрезная 25-я, и потом это все лежит на лагах, которые в свою очередь лежат на таких вот поперечных деревянных там. И вот дальше вот это красненькое, это уже материал, лежащий непосредственно на бетоне, ну, гидроизоляционный материал. Берем профиль, делаем у него плоскость опорную, навариваем. Сюда кладем кусочек битума для плотности прилегания и просто сюда ставим стойку, она получает прямую опору на бетон. Так сделано с 4 сторон, то есть везде доступ получился. Дальше можно будет опираться и появится основание конструкции, которое уже позволит потом собирать все остальное и не переживать, что что-то куда-то усядет, просядет или что-то будет как-то менять свою форму. Приступаем к самому ответственному этапу работ. К первым сварным работам непосредственно на самом камине. Вертикальные стойки, которые будут несущими, были выставлены. На легких крепежах из профиля были собраны для того, чтобы стояли строго по вертикали во всех направлениях. То есть это все было разбито, размечено, получены углы в 90 градусов строгие. Нарезаны были профили, которые будут, первые, с чего все начнется, это будут поперечные. А потом уже на основе поперечных пойдут диагонали все это дело
уже усиливающие. Из важных моментов, конечно, поскольку работа идет в каркасном доме, понятное дело, что здесь все утеплено, и стены, и пол все утеплено эковатой. Она, не очень горючий материал. Естественно, все бруски с пропитки, пол из ГВЛ. В основном только скелет. Это дерево. Камин, понятно, сделан из всего не горючего, но тем не менее при работе со сваркой внутри каркасного помещения, да даже внутри бетонного имеет смысл быть осторожным, внутри каркасного особенно. По крайней мере, иду по пути того, что вот всегда наготове шланг с водой, с пистолетом под давлением, если быстро надо погасить. И заранее по всех местах, где будет сварка, все это водой сейчас прошел, чтобы дерево, вот эти фрагменты эковаты, все здесь рядом было сырое. Да, вроде кажется, что как же так, утеплитель воду. 5 литров воды не имеют никакого значения в течение нескольких дней, это все совершенно спокойно испарится. Две функции, чтобы все было мокрое и было тяжело зажечь. И заодно, если сильно нагревается металл, если накопилось много сварки, то чтобы можно было быстро его постоянно остужать, не давая всей железке нагреваться, чтобы она, не дай бог, не запустила никакие процессы. Но в целом, когда варишь в таком потенциально пожароопасном месте, получается, надо все варить небольшими частями, все разделять, чтобы нигде в одном месте не накапливалось большого количества энергии. В процессе приняли решение уже срезать угловую стойку, поскольку вся силовая обвязка нижней части уже сложилась. И просто для понимания, какова ее жесткость вот в этом состоянии, как она будет дальше усиливаться, я подумал, что будет интересно уже ее спилить. В процессе реза, показатель всегда, когда болгаркой распиливаешь какую-то готовую конструкцию, да, если есть хоть какая-то усадка, диск сразу будет подкусывать, может вообще закусить, но подкусывать, в общем, сопротивление резко возрастет в момент допиливания, да. И здесь получилось, что этого вообще не случилось, то есть, вот когда отрезали вот эту часть стойки, усадки вообще никакой не произошло, что в целом хорошо, значит, все, напряжения никакого нет. По этой стороне диагональная рама. Так она, собственно говоря, и будет продолжаться дальше вверх. И еще предстоит усиление угла с левой стороны за счет добавления полки. Еще будет пятая опора вот здесь, поскольку будет небольшой кусок выступающей стены. У нашего камина закончен этап сварных работ. Сделан силовой каркас, который позволит после слоев ГВЛ и всей обшивки крепить любого формата плитку, любые плиты, любой вес, не боясь, что это со временем просядет, деформируется, перекосит, что-то отклеится. Конструкция сделана, чтобы держать вес, распределять его равномерно. У конструкции получается 5 точек опоры по углам, еще дополнительные вот здесь. Непосредственно бетонное основание, то есть у нее нет зависимости от балок, от полов. Естественно, она наберет намного больше жесткости, когда будет обшита ГВЛ первого слоя, потом уже с клеем будет второй слой. Вот этой вот при камине. Была задача сделать его так, чтобы оно не имело никаких ножек, чтобы снизу было свободное пространство. Естественно, сварная конструкция позволяет сделать ее уже очень жесткой даже в таком виде, а когда это все будет дозашито, естественно, жесткость еще больше возрастет. Теперь идет этап профиля, который будет закрепляться в местах, где будут стыки ГВЛ первого слоя и стыки ГВЛ второго слоя. Стыки никогда не должны совпадать на слоях, естественно. Да, и вот здесь в нижней части мы еще использовали стальной профиль, стыковать листы ГВЛ. То есть на одной из них будет стыковаться первый слой, на другой второй слой. Выше, поскольку нагрузка падает, вес падает, уже вот по такому принципу будет использован направляющий с профилем и собрана вся верхняя часть, которая уже будет связана с потолком, связана со всеми стенками вокруг, связана с коробом вокруг вентиляционного воздуховода. И там уже нет смысла делать поперечные стали, поскольку весовая нагрузка наверху будет уже незначительная. Продвинулись в подготовке каркаса у камина силового для обшивки ГВЛ. Появились направляющие, их добавили в тех местах, где будут стыковаться листы. Потому что у нас два слоя ГВЛ, соответственно, стыки не должны пересекаться. И не везде силовой каркас подходит
где-то у него по касательной сделано, чтобы минимизировать отходы ГВЛ. Естественно, под прямые линии добавили направляющие, чтобы стыки всегда были либо на каркасе, либо на направляющих. Понятное дело, что в направляющих все это тоже будет прокручиваться саморезами с буром, а потом первый слой покрываться ПВА, и на него уже, естественно, с предварительной грунтовкой, и уже второй слой уже будет крепиться тоже насквозь и тоже в металл. Завершили первый этап обшивки и выравнивания ГВЛ каркаса вокруг камина. Важный момент, что из-за того, что пришлось сделать силовой каркас из стали, естественно, она не может сохранить геометрическую идеальность, потому что сварные швы всегда имеют какие-то уводы при расширении, металл, естественно, чуть меняет форму, и когда нашивается первый слой, он, естественно, повторит все отклонения каркаса, а поскольку облицовка предполагается, возможно, крупноформатной плиткой, хочется получить максимально ровное основание, чтобы уже на большом формате не заниматься коррекцией геометрии. Поэтому после первого слоя ГВЛ по правилу была протянута плоскость, чтобы компенсировать все волны и какие-то отклонения, которые образовались. Они, конечно, все незначительные, то есть это где-то 2-3 миллиметра, вот, но естественно, что второй слой ГВЛ, когда будет накладываться и приклеиваться и прикручиваться, он, конечно же, повторит любую форму. То есть, если эти неровности изначально не устранить, то второй слой их только закрепит, и все равно придется что-то с этим делать. Поэтому решили и сделали выравнивание уже на первом слое, получив плоскость под правило, чтобы все углы, чтобы все вертикали, все уже было ровно. Таким образом, второй слой ГВЛ уже обречен на то, чтобы лечь ровно и сохранить всю поверхность. Плюс крепить плитку с плиточным клеем, естественно, лучше на ГВЛ, который не был покрыт каким-то материалом, какой-то шпаклевкой или штукатуркой или еще чем-то. Сам ГВЛ грунтованный для этого лучше всего подходит. Поэтому, если изначально выровнять первый слой, то второй слой не потребует никакого дополнительного подмазывания, выравнивания, останутся открытыми все щели, стыки, как раз позволит плиточному клею лучше за все это дело зацепиться. И при этом уже будет получено 100% ровности, и уже плитку можно будет класть с меньшими дополнительными действиями по выравниванию. В общем, сейчас приступаем к нашивке второго слоя. Он будет нашиваться на клей. Будем использовать саморезы с буром. И шляпки топить не будем, чтобы они оставались как якори дополнительные для зацепа в будущем клея. Пошел у нас очередной большой этап, который близит вообще финал истории с камином. Здесь сейчас хорошо видно, верхнюю часть уже положили, кладем в стык, кладем без затирки с алюминиевым профилем по внешним углам. То есть верхняя часть уже вся готова, верх подогнан, врезан воздуховод. Остался еще один ряд наверху с обратной стороны. Теперь переходим к следующему этапу. Это декоративная, которую надо будет раскроить и поставить, а потом уже придет завершающие работы. И здесь был использован обычный плиточный клей, естественно, усиленный, естественно, для уличных работ, для тяжелой плитки, но не термостойкие, не жаропрочные, не специальные, потому что смысла нет, эта часть не будет вообще нагреваться. А дальше у нас будет использоваться везде вокруг топки, будет на внешней стороне использоваться жаропрочный клей, а непосредственно вот на полках, вот здесь, чтобы выйти в уровень, у нас здесь тонкий слой, и мы будем использовать жаропрочную мастику. Приступаем к, наверное, самой сложной части и, в общем-то, уже совсем завершающей. Практически все у нас уже сделано. Остается самое хлопотное с точки зрения подгонки и монтажа плитки вокруг самого камина. Значит, еще раз уточняю, что все, что примыкает к нагревающейся части, положено на термомастику, термоустойчивую. А с торцевых сторон первые ряды все, вот все, что обрамляет, верх весь вот до сюда, а низ, соответственно, до вот этого стыка, на термоустойчивый плиточный клей. На самом деле, конечно, ощущения подсказывают, что никакого реального нагрева здесь происходить, конечно же, не будет.
И потом камин в данном случае, он, конечно, в первую очередь декоративный, то есть, понятное дело, что его будут топить, он будет греть и работать, но топить его как отопительную печь, когда тут идет неимоверный жар, там реактивная тяга и все аж гудит, конечно же, никто никогда не будет. И, соответственно, с учетом стекла, никакого супер жара сюда выходить, конечно, тоже не будет. Безусловно, вот эта часть будет нагреваться, поэтому термомастика, и здесь устойчивый клей, но я не думаю, что это будут какие-то очень большие значения по температуре. Конечно, сложность вся вот в данном проекте в том, что все подобрано без затирки, то есть вся плитка в стык, она, конечно, имеет свои отклонения. Даже когда ставишь завод к заводу, да, они не смыкаются абсолютно плотно. В принципе, в этом есть, конечно, смысл, иначе кромки будут обкалываться, не успеешь даже плитку поднести. И, конечно, вот эта плиточка достаточно капризная по части подгона рисунка, потому что мы заморочились, чтобы у нас все совпадало, рисунок совпадал. Она, естественно, имеет направленное, то есть у нее левый угол, правый угол, естественно, все, чтобы все внутренние стыки были только заводские, здесь вырезали, чтобы на углах была целая плитка, и от этого плясали с рисунком. И плюс переходы сделаны с алюминиевой раскладкой, которая тоже за счет того, что мы подгоняем без затирки, конечно, требует очень высокой точности по подгонке, чтобы все это аккуратно смотрелось. Итак, полностью закончены работы по чистовой облицовке камина вместе с каркасом, со всеми основаниями. Все завершено, ну, осталось только протереть от пыли. Значит, получается, было использовано 3 вида плитки. Здесь одна декоративная, здесь другая, основная третья. Укладывали без затирки, то есть плитка уложена вся стык в стык. Плинтуса здесь нет, то есть изначально закладывался зазор технический, и кварц-винил заходит под плитку. С правой стороны в нише находится воздуховод для забора воздуха, который будет подогреваться. Вот он вот там. Здесь вот сделана ручка под заслонку, уже мы ее обошли. Оставляли достаточно свободной, потому что она сделана, ну, необслуживаемой, и, соответственно, специально оставили зазор, чтобы было вот у нее такое свободное движение, чтобы не было каких-то подклиниваний. Теплый воздух, который образовывается там, когда камин топится, выходит в помещение. Относительно размеров самой топки, конечно, получилась достаточно широкая вот эта вот часть, вообще как бы за счет того, что пришлось из-за того, что или за счет того, что пришлось сделать силовой каркас, но в данном случае было неизбежно, потому что надо было сделать независимую конструкцию, которая никак не была связана с балками пола или стенами, она должна была стоять сама по себе на фундаменте. Что сейчас и происходит. Ну, как следствие, полочки стали побольше. Здесь, в принципе, подогнано все плотно, но сама топка, она имеет, ну, небольшую подвижность, то есть если она будет расширяться при нагреве, она будет расширяться, у нее есть возможность отходить от плитки, и она не должна создать напряжение. Вообще впечатление производит, ну, достаточно монолитный, причем и не только по внешнему виду, но как бы, вот, то есть это все простукиваешь, все очень получилось как бы такое жесткое, все, конечно, крепкое очень, нет ощущения, что это какая-то вот, ну, декорация. Вот такой вот получился камин. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До следующего видео. Всем пока!